Меджлиса крымско-татарского народа Ахтем Чийгоз заявили об усилении репрессий против крымских татар в аннексированном Крыму. Об этом сообщил Арьев в своем фейсбуке. Он также рассказал о массовых судебных расправах с одиночными пикетами, об атмосфере страха и принуждения к участию в незаконных выборах президента России в аннексированном Крыму. Кроме того, по словам Арьева, мониторинговый комитет единогласно решил поддержать подготовку специального доклада и резолюции по ситуации с крымскими татарами. Британские средства массовой информации не будут работать в России, если Лондон введет санкции в отношении телеканала Russia Today в связи с делом Скрипаля, заявила спикер российского МИДа Мария Захарова. На заседании британского парламента ряд депутатов высказался за прекращение вещания в Великобритании русского пропагандистского канала RT. Премьер-министр Тереза Мэй, сказав, что, по всей вероятности, инцидент с отравлением был организован российской стороной, отметила, для принятия решений нужны твердые доказательства. Власти Великобритании предложили Москве к вечеру вторника 13 марта дать ответ о причинах, по которым российское нервно-паралитическое средство боевого назначения могло оказаться на британской территории. Сегодня утром, по словам Мэй, в Лондоне обсудят российский ответ. Президент США Дональд Трамп сказал, что обсудит с главой британского правительства обвинения в адрес России о причастности ее к отравлению бывшего разведчика Сергея Скрипаля и его дочери. Мені здається, що це могла бути Росія, ґрунтуючись на всіх доказах, які там мають. Я не знаю, чи вони вже дійшли висновку, але вона мені сьогодні подзвонить. Мені здається, що вони вірять у те, що це була Росія, і я без сумніву прийму це визнання як факт. Як тільки ми матимемо прямі докази, якщо ми погодимося із ними, ми засудимо Росію або хто б це не був. Российская сторона заявила в ответ, что не принимает ультиматум Лондона и не будет сотрудничать, пока британская сторона не предоставит результаты своего расследования. Непризнание проведения российских выборов на территории аннексированного Крыма, перспективы создания крымско-татарской автономии и нарушение прав человека на полуострове стали главными темами обсуждения на ежегодной встрече лидеров Меджлиса и послов иностранных государств. Министр иностранных дел Украины Павел Климкин ответил на вопросы журналистов о возможности кандидата на пост президента России Ксении Собчак посетить полуостров в соответствии с нормами украинского законодательства. Кажучи, що відбулося порушення міжнародного права, вона не каже, що це порушення потрібно виправити. Навпаки, вона намагається займатися якимось маніпуляціями, пропонуючи міфічний референдум, ні на які трюки, такі, які легітимізують окупацію Росією Криму, ми за визначенням не підемо. Встреча прошла в Киеве накануне. Ее приурочили к 4-й годовщине аннексии Крыма Россией. Внефракционный народный депутат Надежда Савченко в этом году не обращалась к спикеру Верховной Рады Андрею Парубию с просьбой отправить ее в зарубежные командировки. Об этом сообщил Радио Свобода пресс-секретарь главы парламента Андрей Ковалев. 2 дня назад генпрокурор Юрий Луценко заявил, что СБУ вызывала Савченко на допрос по делу Рубана, который был задержан при попытке перемещения большого количества оружия с оккупированных боевиками районов Донецкой области. Зампредседателя партии Савченко сообщила, что народный депутат не получала повесток на допрос в СБУ. Она добавила, что Савченко находится с рабочим визитом в ПАСЕ в Страсбурге. Сегодня из-за проведения регламентных работ часть аннексированного Россией Симферополя останется без света. Об этом сегодня заявили в Крымэнерго. С 8 до 16 часов будет прекращена подача света по следующим адресам: улица Проездная, 19, Зюбанова, 11, Слуцкого, 2/20, 7/23, Чернышевского, 3/9, 3/2 и переулок Шаталова, 14/18. Ранее в декабре прошлого года верное отключение электроэнергии произошло в Симферополе. Местные власти это также связывали с плановыми ремонтными работами. Сегодня в Крыму днем до 15 градусов тепла, обещают синоптики, временами облачную погоду. В районе Чонгара и Новоалексеевки +7. Керченская переправа и все 3 пункта пропуска на админ границы с Крымом работают в штатном режиме. В студии Снежана Старовицкая. Оставайтесь на волне Крым Реалии. В эфире совместный проект «Радио Крым Реалии» и Первого канала Украинского радио. Слушайте ток-шоу «Радио Крым Реалии» на средних волнах на частоте 549 АМ каждый будний день в 8:35 и в 13:10, а также на 105,9 FM круглосуточно. Крымчане имеют право знать.
Всем привет, это радио Крым Реалии, Сергей Макрушин у микрофона. Слушайте нас на средних волнах на частоте 549 кГц ежедневно в 8:35 и 13:10 на Крымском полуострове, в 7:35 и 12:10 на материковой части Украины, на частоте 105,9 FM. Слушайте нас круглосуточно. Крымчане могут бесплатно звонить в прямой эфир по телефону 8 800 10 06 926. Жители материковой части Украины, мы ждем ваших звонков по номеру 044 490 29 05. Тема дня. Итак, средства массовой информации уже с подтверждением пресс-службы президента России пишут о том, что Владимир Путин сегодня приедет в Крым. На украинском полуострове российский президент планирует посетить ряд городов, и закончится это турне большим митингом в Севастополе по информации средств массовой информации. Сегодня мы поговорим об этом, почему Крым оказался финальной точкой кампании Владимира Путина, какие объекты планирует посетить президент России, какое место занимает Крым в предвыборной кампании. Все это мы обсудим после сюжета, подготовленного моими коллегами. Крым в центре внимания. Есть ли какие-то обстоятельства, при которых вы были бы готовы отдать Крым и Севастополь? Вы что, с ума сошли, что ли? Нет таких обстоятельств и не будет никогда. 14 марта в Крыму ожидают президента России Владимира Путина. В рамках его визита на полуострове запланирован целый ряд мероприятий. Так, в Севастополе пройдет многотысячный митинг. Как объяснил секретарь Путина Дмитрий Песков, дата митинга выбрана не случайно. Он состоится накануне годовщины так называемого крымского референдума. Также на площади Нахимова в Севастополе проведут концерт с участием российских звезд: Олега Газманова, Дениса Майданова, Вики Цыганова и хора Турецкого и группы Любе. Также в этот день Путин намерен совершить поездку в Симферополь и осмотреть здание нового терминала аэропорта. В соцсети ВКонтакте группа «Студенческие отряды Крыма» сообщила: руководство аэропорта объявило срочный набор рабочих среди студентов для наведения порядка на территории терминала. Ранее российские СМИ прогнозировали, что Путин приедет на полуостров непосредственно в день выборов. Но позже появилась информация о том, что в это время он будет в Москве и проголосует по месту прописки. Выборы президента России состоятся 18 марта в годовщину российской аннексии Крыма. Крым в центре внимания. Это радио Крым Реалии. Напомню, номер телефона 8 800 10 06 926. Каждый наш радиослушатель может дозвониться к нам в прямой эфир, выразить свою точку зрения на обсуждаемую тему. Повторю еще раз: 8 800 10 06 926. Звонки с Крымского полуострова бесплатные. Жители материковой части Украины могут позвонить нам по номеру 044 490 29 05. Я приветствую в нашем эфире Дмитрия Орешкина, российского политолога. Дмитрий Борисович, здравствуйте. Итак, давайте попробуем понять, почему Владимир Путин финалом своей избирательной кампании выбрал Крымский полуостров. Во-первых, доброе утро всем. Во-вторых, понятно почему. Если он назначил выборы на 18-е, то это значит, корень кампании и самый сильный козырь в своей избирательной истории Владимир Путин наблюдает в присоединении Крыма. В общем, это разумно, потому что эта идея поддерживается значительной частью российских избирателей. Проблема в том, что она выдыхается. В 2013, в 2014, в 2015 году был максимум популярности этой идеи. Сейчас людей больше тревожат экономические вопросы, социальные вопросы, деньги, цены, безработица, сомнения насчет завтрашнего дня. Крым уходит на второй план. Но при этом все равно в глазах большинства это главная заслуга Путина последних лет. Надо отдавать в этом себе отчет. Продолжим разговор об этом после того, как примем звонок от нашего слушателя. Здравствуйте, вы в эфире. Здравствуйте. Вот я проживаю в Севастополе. Работаю в одном из бюджетных учреждений. Хочу подтвердить информацию. Действительно, сегодня запланирован на 17:00 митинг. Даже сократили время работы и принудительно, в принципе, заставляют участвовать в этом митинге под угрозой увольнения. То есть, если человек не придет на митинг, его уволят? Ну, информация была такая озвучена.
Спасибо вам за вашу информацию. Напомню, номер телефона 8 800 10 06 926. Можете позвонить по этому номеру. Это бесплатно. Вы примете участие в нашем эфире. Мы даем право высказаться всем нашим радиослушателям. Если вам интересна тема обсуждения, либо вы можете сообщить информацию, как это сделал наш радиослушатель, который сообщил о том, что сгоняют на митинг под страхом увольнения в Севастополе. Звоните нам. Напомню, номер телефона 8 800 10 06 926. Жители материковой части Украины, присоединяйтесь к нам по номеру 044 490 2905. Возвращаемся к разговору с Дмитрием Орешкиным. Дмитрий, вы слышали звонок, и что вы можете сказать по этому поводу? Вот севастопольцы сообщают нам о том, что под страхом увольнения сгоняют людей сегодня на площадь. Насколько важна картинка, которая сегодня будет транслироваться из Крыма? Я думаю, что она очень важна. Я думаю, что Севастополь, да и Крым в целом, сталкивается как раз с повседневной реальностью путинского режима, которая на самом деле очень похожа на советскую реальность. Конечно, никого сажать и зубы выбивать не будут, но и даже, может быть, не уволят. Но стилистика вот такая: придите, обеспечьте явку, продемонстрируйте единство, помашите цветочками, и потом эта картинка будет показана по телевизору. Это очень важно для Владимира Путина, потому что его популярность, она и подкрепляется картинкой. Вот это очень важно понять. Степень мифологичности поддержки Владимира Путина, степень мифологических представлений о российском величии, вот эта радость от присоединения Крыма, она иррациональна, потому что за это приходится очень дорого платить. И люди начинают вот только сейчас это понимать. Да и то, в общем, они это не связывают с Крымом, они это связывают с санкциями, еще с какими-то там враждебными действиями, а Крым это хорошо. Они не хотят верить, что за каждое действие приходится платить. И вот картинка помогает убеждаться в том, что все прекрасно, люди поддерживают в едином порыве. Ну, в советские времена было точно так же, и мы помним примерно, чем это кончилось. Ну вот об особенностях нынешней избирательной кампании говорится очень много, в том числе и о том, что явка любой ценой должна быть на этих выборах. А что если нет? А что если не получится нагнать нужный процент явки? От этого что-то зависит? Ну, по сути, только картинка. Потому что на самом-то деле, значит, не получится. В России 111 миллионов избирателей. Если явка составляет 60%, это значит 67 миллионов пришли голосовать. На прошлых выборах была 65. Значит, активная пропаганда или раздражение людей, не желающих идти, я имею в виду пропаганда бойкота, положим, снизит явку на 5 миллионов. Будет там явка не 65%, а 60%. Может быть, даже 55%. Вряд ли она ниже упадет. Но зато чем больше активных людей проигнорируют эти выборы, тем среди тех, кто появится на избирательных участках, будет выше доля Владимира Путина. Поэтому стратегия бойкота, мне кажется, малопродуктивной. Представьте себе, что у вас армия в 5 миллионов человек. Если вы ее сопоставите со всем объемом избирателей, 111 миллионов, это значит меньше 5%. Вы можете эту армию не привести на выборы, и тогда явка понизится на 4%, так, округленно. А если вы эту армию приведете на выборы и заставите за кого-то голосовать, то она будет уже сопоставляться не со 111 миллионами, прошу прощения, а с теми, условно говоря, 60-65 миллионами, которые придут голосовать. А это уже 7-8% от общего состава. То есть, когда вы воюете против явки, эффективность ваших действий примерно в 1,5 раза ниже. Я думаю, что Навальный совершает ошибку, потому что
явка все равно состоится. Просто потому, что далеко не все его слышат. Просто потому, что есть мобилизационные технологии. Просто потому, что есть электоральные султанаты, где все равно 10-12 миллионов человек по-любому не придут, а их приведут, условно говоря, на эти выборы. И в результате получится, что вот эта шумная кампания с бойкотом кончится, ну, в лучшем случае, снижением явки на 5%. И в результате Навальный окажется, ну, как бы маргиналом. В краткосрочной перспективе, во всяком случае. В дальнейшем, может быть, это ему поможет, потому что когда начнется накапливаться разочарование в Путине, люди, может быть, вспомнят, что был такой Навальный, который предупреждал и предлагал не ходить, но непонятно, как скоро это произойдет, и непонятно, не появятся ли к тому времени другие люди. Потому что примерно такую же логику пытались реализовать такие люди, как, например, Гарри Каспаров, что он был против, и потом когда-нибудь все вспомнят, что он был против. Или Ходорковский. Да, они были против, но жизнь уже ушла вперед, и вряд ли теперь их попросят вернуться, помочь там вместо Путина продемонстрировать свой потенциал и так далее. Я боюсь, что у Навального такая же траектория. Во всяком случае, на краткосрочном интервале, я думаю, система Навального обыграла. Он работает против явки, явка все равно будет, и в результате он останется, ну, в глазах значительной части людей проигравшим. Продолжим эфир после того, как послушаем нашего радиослушателя. Здравствуйте, вы в эфире, говорите. Да, можно говорить? Да. Можно, да? Вы знаете, вот сейчас вы вот часто упоминаете и говорите вот про Советский Союз, что совки были. Я вот уже пожилой человек. Жил и в деревне, и в поселке, и в городе. Вы вспомните, как же ехали на работу люди, счастливые, улыбались. Вы вспомните, когда заходили в автобус, всегда молодежь уступала место. Вы вспомните, какие мы были счастливы. Хотя не было у нас по 5 машин во дворе, как сейчас. А сейчас люди все обозленные, друг с другом не ходят, не разговаривают. Вы такое общество строите, а вы говорите, еще лучше капитализм какой-то еще. Да мы будем как собаки. Ну вот я маленьким был, но не помню, чтобы люди прям счастливыми ездили в автобусах. Спасибо, тем не менее, за ваш звонок. Реплика нашего собеседника Дмитрия Орешкина, российского политолога. Дмитрий, что вы можете сказать нашему радиослушателю? Это очень по-человечески. Я очень сочувствую вашему слушателю. Он действительно так думает, он искренен. И надо относиться к нему с большим уважением. Но ведь в то же время надо понимать, что это картинка. Вот это восприятие. Ему кажется, что все в автобусе ездили с улыбкой на устах. А я большую часть жизни тоже прожил в Советском Союзе. Я помню эти тусклые лица в том же самом автобусе. Я помню, как моя мать, она была врачом. Для того, чтобы заработать 120 рублей в месяц, работала на 1,5 ставки. Это было там в 60-х, 70-х годах. Чтобы, значит, а ставка была 80 рублей. Она приходила с работы обезноженная, вообще потому что ходила пешком по вызовам, измученная, и говорила о том, как ужасно, в общем-то, она была детским врачом. Давайте послушаем. И отец тоже пахал. Так что это зависит от восприятия, понимаете? Вот человеку раньше и вода была теплее, и девушки моложе. Машин сейчас, во двор выйдем, машин полно. Ужас какой. А советский человек мечтал всю жизнь, копил на эту самую чертову машину. А сейчас вот, пожалуйста, машины, телефоны, телевизоры. А ведь это была проблема жизни, купить вот эту вот дребедень, который сейчас навалом. Возможно, вопрос следующего нашего радиослушателя касается современности. Здравствуйте, говорите, вы в эфире. Здравствуйте, это из Крыма тоже звонок. Значит, по поводу Советского Союза, вот сейчас был разговор. Вот, как бы там ни было, Советский Союз уважали и боялись. Так, мы вот отошли от темы разговора. Простите, пожалуйста, но у нас тема разговора — приезд Владимира Путина сегодня в Крым. Скажите, насколько важным для вас, да, вы нам из Крыма звоните, насколько важным для вас является приезд президента России Владимира Путина, и может ли он решить те проблемы, которые есть у вас сейчас? Авторитет в мире сегодня, что бы там ни давил Запад, что бы ни делал, самый высокий авторитет у Путина, китайского лидера и Эрдогана. Значит, за Путина мы будем голосовать. Ни одного бигборда сегодня в Крыму за Путина нету. Вот. Но экономическая агитация... Вы знаете других кандидатов в президенты России? Аэропорт, мост, это самое.
трасса Таврида. Да, я понимаю. Скажите, пожалуйста, вы слышите меня? Да. Вы знаете других кандидатов в президенты России? Всех знаю, всех 8, да. Хорошо, Вот. замечательно. Но они, конечно, они не политики, они не государственные деятели. Ясно. Спасибо за ваш звонок. У нас есть еще один звонок из Крыма. Давайте примем. Здравствуйте, вы в эфире. Доброе утро. Я вам скажу, что по поводу голосований. Ага. Это я в эфире, да? Да, это вы, говорите. Да. Я скажу вам по поводу голосования. Он вот эту показуху поставит, вы знаете, работники госбезопасности, вот эти все, милиция, полиция, все. Это люди, которые любят, знаете, себя показать. Он показал уже, мультики показали вот это отравление в Великобритании, все прочее, все. Он нагнетает до того обстановку во всем мире, что люди начали бояться. Он непредсказуемый, что в него в голове и как все остальное. Но я думаю, есть силы, которые его поставят на место. Вот это голосование, это последнее, что не будет. Многие сомневаются, знаете, не пойдут на выборы, вот это все остальное. Ну, и российский народ понимает все, эту ситуацию, эту обстановку паскудную. Он много чего обещал. Ям то, опреснители станции, все. Он обещает, он не выполняет. Главное показать, это же, как говорится, работник силовых структур. Они все обещают, а ничего не делают. Спасибо за ваш звонок. Напоминаю, что с нами на связи Дмитрий Орешкин, российский политолог. Дмитрий, ваша реплика, вот чтобы подвести, наверное, итог какой-то нашей беседе и звонкам, да, тому мнению, которое мы услышали от наших радиослушателей в Крыму. Пожалуйста. Во-первых, сколько голов, столько умов. Это совершенно правильно. Кому-то Путин нравится, у кого-то он вызывает раздражение. Вопрос в численном соотношении этих людей. Я думаю, что сейчас в стране в целом люди все чаще сомневаются в Путине, но они не видят альтернативы. Они считают, что это вот единственный рациональный, осознанный выбор. Поэтому на выборах Путин победит с результатом, как мне кажется, там порядка 70%, плюс-минус 5%, при несколько пониженной явке. Порядка там 60%, опять же плюс-минус 5%. Напомню, что в 2012 году явка была 65%. Сейчас скорее будет немножко ниже, но не сильно. Но проблемы у него начнутся после выборов. Потому что сейчас люди думают, что надо дать отпор Западу, еще там что-то в таком стиле. Дадим отпор Западу, это у нас не проблема. А появятся проблемы с деньгами, с работой, с ценами и со всем остальным. И вот здесь-то как раз Владимиру Путину придется спуститься с небес, где он борется с происками Запада, и решать экономические проблемы. Я имею в виду в глазах избирателя. А их решить, я боюсь, в течение ближайших 3-5 лет не удастся. Слишком много ошибок было сделано. Поэтому Путин победит и встретится с незнакомыми для себя и нарастающими в числе проблемами. И мы вместе с ним. Благодарю вас. Напоминаю, что с нами на связи был Дмитрий Орешкин, российский политолог. Напомню, номер телефона 8 800 1006 926. Если вы слышите нас в Крыму, звоните нам на этот номер. Вы попадете в прямой эфир. Звонки на номер 8 800 1006 926 бесплатны. Жители материковой части Украины, присоединяйтесь к нам по номеру 044 490 2905. С нами на связи Сергей Таран, украинский политолог. Сергей, здравствуйте. Итак, о проблемах, которые могут возникнуть у Владимира Путина после завершения президентской кампании, которую он частично проводит и на Крымском полуострове. Президент Украины Петр Порошенко призвал не признавать выборы, которые проводятся в Крыму. Насколько будет воспринято мировым сообществом этот призыв и насколько под угрозой, да, признания этих выборов, этого процесса, который мы будем наблюдать в Крыму? Выборы, конечно же, никто не признает, и там не только потому, что кто-то больше или меньше любит в мире Украину, а потому что, признав выборы в Крыму, мир и отдельные страны получили бы больше проблем, поскольку бы признали прецедент, когда какая-то страна захватывает чужую территорию и считает ее своей. Если мир будет признать
признавать то, что делает Путин в Крыму, то тогда будет целая цепочка подобных прецедентов в других точках мира, и будет глобальная мировая нестабильность. Поэтому выборы в Крыму, конечно же, никто не будет признавать, как бы Путин этого не хотел. И я думаю, и Путин сам это понимает, но для него все это шоу нужно для того, чтобы было что-то показать россиянам. Только ничего, кроме захвата чужих территорий, он не может ничего показать такого, что достиг за свои уже вот многолетнее правление. Говоря о захвате чужих территорий, наш предыдущий эксперт Дмитрий Орешкин говорил о том, что да, действительно, крымская история — это единственное, чем может похвалиться российский президент за свою уходящую каденцию. И эту историю пытаются реанимировать сейчас, да, чтобы россияне вспомнили о том, чем должна запомниться эта каденция Владимира Путина. А дальше-то что? Вот для того, чтобы удержать власть, на какие шаги способен... Террор и война, это все, что остается у Путина. Дело в том, что дальше же экономически не будет лучше. Ведь санкции остаются, ведь неприятие дипломатической России остается в мире. Ведь Россия как и была, так и будет отрезана от передовых технологий в нефтедобивающей сфере, в военной сфере. И все, что останется, это вот показывать россиянам о том, что может вести маленькие победоносные войны. И поэтому Россия останется центром нестабильности. Для Путина главный вопрос будет в том, каким образом уходить из власти, потому что диктаторы, подобные Путину, всегда имеют проблему тогда, когда они при власти, тогда, когда уже время уходить настает, это по разным причинам происходит, и вот тогда нужно гарантировать свою безопасность. И редко кто из диктаторов выживал этот период переходной. Поэтому для Путина будет очень важно думать над тем, кто будет следующим в России и каким образом он будет уходить с власти. А то, что он может более-менее продержаться, я, честно говоря, не сомневаюсь, потому что, скажем так, толерация россиян к экономическим проблемам очень высокая. Они могут выдержать все. Они еще Советского Союза привыкли терпеть. Поэтому терпеть-то не будут экономические проблемы. Но Россия сама будет постепенно деградировать и становиться не то, что там не мировой державой, а такой региональной страшилкой, напоминающей Северную Корею с непонятным будущим. Вот как-то выйти из этой ситуации Путину рано или поздно будет нужно. И вот, наверное, над этим он будет думать. У нас немного времени осталось. Наша аудитория в Фейсбуке пишет, пусть его, видимо, Владимира Путина, повезут по разбитым дорогам. По разбитым дорогам, скорее всего, его везти не будут. Средства массовой информации сообщают о том, что Владимир Путин посетит строящийся ТЭС, Керченский мост и новый терминал в аэропорту Симферополь. И здесь мы видим, что 4 года спустя вот главными достижениями России во временно оккупированном Крыму как раз-таки является восстановление сообщения транспортного, да, и восстановление энергоснабжения Крымского полуострова. Насколько крымчане вообще понимают, что вот эти прорывы, которые сегодня также будут, наверное, обозначены в российской информационной повестке дня, насколько это на самом деле не прорывы, а восстановление того, что у Крыма было, у украинского Крыма? У нас минута осталась. Думаю, что есть, конечно же, крымчане, которые прекрасно понимают всю иллюзорность достижений Путина. Но, наверное, большинство остается под влиянием пропаганды и в стране самой, и в России, и в Крыму. И альтернативной информации не смогут получить. В принципе, так же было во времена Советского Союза. Поэтому я думаю, что, конечно, ситуация информационная сложная, конкуренции-то практически в Крыму нет. Но я думаю, что всегда найдутся крымчане, которые будут чуть-чуть больше видеть, чем показывает крымская пропаганда с России. И я думаю, что всегда они смогут найти правду. Вопрос только времени, когда это выльется в политическое действие. Спасибо. Напоминаю, что с нами на связи был Сергей Таран, украинский политолог. Напомню, что вы можете присоединяться к нашему эфиру 8 800 10 06 926. Этот номер для звонков из Крыма. Звонки на него бесплатны. Напомню, что мы перемещаем наше вещание со средних волн в интернет, увлекаем нашу аудиторию за собой. Также напоминаю, что мы ведем круглосуточную трансляцию на частоте 105,9 FM. Нас можно слышать на этой частоте в северной части Крымского полуострова. Продолжим через несколько минут.
новости. В эфире «Радио Крым. Реалии». Здравствуйте, в студии Снежана Старовицкая. Главное к этому часу. Путин сегодня намерен посетить Крым. На избирательных участках на полуострове будут дежурить 800 спасателей. В Днепре грабители спровоцировали ДТП. Сейчас подробнее. В Кремле сообщили о намерениях президента России Владимира Путина посетить аннексированный Крым накануне очередных президентских выборов в России 4-й годовщины аннексии полуострова. Визит запланирован на сегодня. В ходе поездки Путин проинспектирует строительство Керченского моста, осмотрит аэровокзальный комплекс аэропорта Симферополь, а также посетит Севастополь, говорится в сообщении. 1 марта Верховная Рада обратилась к Совету Безопасности и Генеральной Ассамблее ООН, ОБСЕ, Евросоюзу и НАТО с призывом не признавать законность выборов президента России в Крыму. Более 800 сотрудников МЧС будут дежурить на крымских избирательных участках во время президентских выборов, сообщили в подконтрольном Кремлю Министерстве внутренней политики, информации и связи полуострова. Они будут готовы реагировать на любые чрезвычайные происшествия и обеспечивать пожарную безопасность с начала работы участков и до вывоза заполненных бюллетеней, говорится в сообщении. Силовики призвали крымчан обращать внимание на подозрительных людей и предметы, сообщать обо всем замеченном правоохранителям. В Днепре подозреваемые в грабеже во время бегства спровоцировали масштабное ДТП, в котором погиб один человек. Об этом сообщили в областной полиции. Свидетелями преступления стали несколько водителей маршрутных такси. Лана зацепил меня и ударился в Митсубиси стоящую. У вас никто не пострадал? Никто вообще. Их было 4 человека в Ауди. Один сейчас там стоит с милицией, а один убежал. В автомобиле у подозреваемых нашли огнестрельное оружие. Идет следствие. В Киевском центре «Крымский дом» сегодня откроется выставка фотографий корреспондента «Крым-Реалии» Алины Смутко, снятых за 2 года работы в аннексированном Крыму. Организаторами фотовыставки «Остров К» выступают «Крымсос», «Крымский дом» и «Крым-Реалии». Истории жизни в замкнутом аннексированном мире, обыски и аресты крымских мусульман, судебные будни семей политзаключенных, парады, российские флаги и портреты Путина – это новый контрастный мир, к которому уже несколько лет привыкают местные, отмечают организаторы. Фотовыставка продлится до 17 марта. Теперь о погоде. Сегодня в Крыму днем до 15 градусов выше 0, обещают синоптики, временами облачно. В районе Чонгары и Новоалексеевки +7. Керченская переправа и все 3 пункта пропуска на админгранице с Крымом работают в штатном режиме. В студии Снежана Старовицкая. Оставайтесь на волне Крым-Реалии. Слушайте ток-шоу «Радио Крым Реалии» на средних волнах на частоте 549 АМ. Каждый будний день в 8:35 и в 13:10. А также на 105,9 FM круглосуточно. Крымчане имеют право знать. Продолжаем эфир «Радио Крым Реалии». Сергей Макрушин у микрофона. Напомню, что вы можете слышать нас круглосуточно в Северном Крыму на частоте 105,9 FM. По всему земному шару нас можно слышать, если зайти на сайт Крым Реалии, там не только обнаружите прямую трансляцию, но и записи всех наших программ. Также мы ведем прямые трансляции в сети Facebook и на YouTube. Там же собираем ваши комментарии и обязательно зачитаем те, которые по существу в нашем эфире. Непосредственно принять участие в нашей программе вы можете, позвонив по номеру 8 800 10 06 926, если вы слышите нас в Крыму. Если вы слышите нас на материковой части Украины, звоните нам на номер 044 490 2905. Тема дня. Севастопольский активист Алексей Шестакович, который проходит свидетелем, судя по всему, по делу Каракашева, о котором мы ранее рассказывали в нашем эфире, рассказал о пытках, которые к нему применялись так называемым следствием. За что российские силовики в аннексированном Крыму преследуют левых активистов? Кто такой Алексей Шестакович? Почему его пытали? Связаны ли обыски и задержания активистов в Крыму с подготовкой к выборам президента России? Об этом мы поговорим после сюжета, подготовленного моими коллегами. Крым в центре внимания.
12 марта левый активист из Севастополя Алексей Шостакович вышел на свободу после 10-дневного ареста. На странице группы «Анархисты Севастополя» он рассказал о пытках, которым подвергался во время задержания. Удары по голове сопровождались какими-то оскорблениями и угрозами. Повалили на пол, немного ослабили пакет, вздохнул немного. Почти сразу же снова затянули. Ослабили, когда я уже думал, что сейчас мне наступил конец. В начале марта в Крыму прошли обыски в домах левых активистов. В Севастополе российские силовики побывали в домах Алексея Шостаковича, Алексея Присяжнюка, Игоря Панюты, Ивана Маркова и Артема Воробьева. Последний в комментарии «Крым Реалии» высказал мнение, что повышенный интерес со стороны спецслужб связан с делом другого левого активиста Евгения Каракашева. Как я могу судить? Отдельного уголовного дела против кого-либо из нас не возбуждалось. Все это проходило в рамках обвинений против Каракашева. Мы все были знакомы, конечно. Я раньше ушел на работу, и об обыске мне сообщил брат. Целый день я скрывался, отключил телефон. У нас в квартире 4 комнаты, живет большая семья. Перерыли все. И нашу с женой комнату, и комнату мамы и брата. Изъяли все. Литературу, флаги, даже одежду некоторую изъяли. Каракашева задержали в Евпатории за месяц до мартовских обысков. Активиста обвинили в экстремизме и публичных призывах к террористической деятельности. Подконтрольный России Евпаторийский городской суд отправил его под арест на 2 месяца. Поводом стали публикации Каракашева в соцсети за 2014 и 2015 годы. Реальной причиной задержания евпаториец назвал свою гражданскую позицию, а именно организацию митингов в поддержку анархистов, осужденных в России. Кроме того, в 2016-м Каракашев с группой левых активистов организовал акцию в поддержку крымских политзаключенных Олега Сенцова и Александра Кольченко. Также Каракашев активно выступает против застройки лимана с лечебной грязью в поселке Заозерном под Евпаторией. Там планируют возвести лечебно-развлекательный комплекс «Аква Евпатория». Протесты активистов вызвали недовольство со стороны местной власти. Российский глава администрации Евпатории Андрей Филонов заявил, активисты нагнетали обстановку и пытались сыграть на протестных настроениях граждан, но у них ничего не вышло. Крым в центре внимания. Продолжаем эфир. Напомню, номер телефона 8 800 10 06 926. Звоните нам, если вы слышите нас на Крымском полуострове. Если вы слышите нас на материке, звоните нам по номеру 044 490 2905. В нашем эфире Алексей Шостакович, крымский активист. Алексей, здравствуйте. Добрый день. Да, когда мы говорим о том, что происходит в Крыму, о преследованиях, а уж тем более о пытках, что было в вашем случае, важно для нашего слушателя, наверное, прежде всего понимать, что речь идет о человеке. Расскажите немного о себе, чем вы занимаетесь в Крыму и почему вы привлекли, по вашему мнению, внимание российских силовиков. Я Алексей Шостакович, живу в Севастополе с 2009 года, где-то стал социальным активистом. Интересуюсь событиями местными, активно участвовал в акционной деятельности, мы там и экологические лагеря делали, и сходы выступали. Все еще живу здесь. Да, ваше дело, то, что с вами происходило, связано с делом господина Каракашева. Мы уже говорили об этом деле в одном из предыдущих наших эфиров. Расскажите, как к вам пришли? То есть с чего? Да. С обыском пришли без 15:08, зачитали постановление Евпаторийского суда об обыске, там надели наручники, более-менее с каких-то особенных физических воздействий, там много людей, 4 часа обыска, присматривали, открывал. А потом, когда уже выводили пакет на голову, так достаточно вывели, там мамка, соседи увидели, что... Очень плохая связь. Эфирная группа говорит, что возможно какое-то техническое даже вмешательство в линию. Давайте попробуем перезвонить Алексею. Напоминаю, что мы сегодня обсуждаем историю Алексея Шостаковича, севастопольского активиста, которого задержали в качестве свидетеля по делу Евгения Каракашева. Но вот свидетеля содержали под арестом 10 суток, и при задержании, как написал сам Алексей, пытали.
пытали довольно-таки жестко, об этом он написал в своей странице в сети Facebook. Мы налаживаем связь. Я напомню, что каждый наш радиослушатель может присоединиться к нашему разговору по телефону 8 800 10 06 926. Жители материковой части Украины могут звонить нам по номеру 044 490 29 05. В эфире радио Крым Реалии. Звоните нам по телефону 8 800 10 06 926. Для жителей полуострова звонки бесплатные. Комментируйте темы в прямом эфире. Оставляйте свои сообщения на наш автоответчик. Мы выслушаем вас. 105,9 FM. Крымчане имеют право знать. У нас, к сожалению, оборвалась связь с Алексеем Шестаковичем. Напомню, что обсуждаем мы сегодня его историю, почему российские власти в Крыму преследуют левых активистов. Напомню, что мы только что говорили с Алексеем, но после того, как телефоны были изъяты и потом возвращены, да, работают они не очень хорошо. И вот сейчас мы наблюдали то, какими могут быть помехи после того, как телефонные аппараты побывали в руках у российских силовиков. В Крыму мы продолжаем эфир. Напомню, номер телефона 8 800 10 06 926. Если вы слышите нас на Крымском полуострове, звоните нам на этот номер. Если вы слышите нас на материковой части Украины, звоните нам по номеру 044 490 29 05. Также напомню, что мы ведем прямые трансляции в сети Facebook и на YouTube. Можете комментировать там. Ваши комментарии мы внимательно читаем и обязательно зачитаем самые интересные из них. Давайте еще прервемся на несколько секунд и продолжим наш эфир. Важные события, спорные заявления, последние новости, горячие темы. Все это в прямом эфире с 8 до 11. В эфире самого крымского в мире радио. Радио Крым Реалии. Так как Алексей Шестакович по техническим или иным причинам сейчас не может принять участие в нашем эфире, я зачитаю немного из того, что он написал в сети Facebook о том, как проходил непосредственно обыск. Итак, 1 марта, когда вот был Алексей задержан, он собирался отнести уведомление о митинге. Его разбудили в 7:50 утра. Это был обыск. Достаточно грубо уложили на пол. Далее я цитирую его запись в Facebook. Связали руки какой-то веревкой с фиксацией на шее. Показал документы следователь Александр Сергеевич Лягищев. Фамилию, вероятно, вот Алексей путает. Лейтенант следственного отдела из Севастополя. И показал постановление Евпаторийского суда на обыск. Где-то через полчаса только на него надели штаны. До этого находился только в нижнем белье. И на шею завязали найденный черно-красный платок. Фотографировали. Еще через полчаса дали возможность надеть футболку и застегнули наручники. Незадолго до окончания обыска дали возможность одеться, обуться. Далее фрагмент процитирую. «Около меня постоянно находился один человек в маске. Всего их было не меньше 3, менялись, из Альфы. Один раз кто-то сказал, что Нацгвардия. Были весьма грубы. Один раз легкий удар в нос, когда слишком долго рассматривал его маску. Один раз хлесткий удар в горло, не помню уже за что. Один раз несильный удар в грудь, когда на вопрос, что значит найденный черно-красный платок, ответил: черный цвет свобода, красный коммунизм. Сразу получил удар. На просьбу сказать пароль от учетной записи компьютера ответил отказом. Изъяли. Далее идет перечень того, что изъяли. Всего 22 пункта в протоколе, от системного блока до роутеров и шарфа. Вот. И с нами на связи снова. Мы восстановили связь с Алексеем Шестаковичем. Алексей, вы слышите нас? Да, на связи. Да, сейчас вас слышно. Да, слышно намного лучше. Алексей, расскажите, намерены ли вы как-то обжаловать действия силовиков? Я так понимаю, что они вынудили вас в итоге пытками рассказать и пароль от своей учетной записи в компьютере, изъяли у вас всю технику. Намерены ли вы как-то это обжаловать? Считаете ли вы действия силовиков незаконными? Ну, действия силовиков, несомненно, незаконные. Как бы у нас не средневековье, чтобы пытки были законные. На данный момент, я как только вышел из ИВС, написал, собственно, свои воспоминания о недавних событиях.
Вчера был в библиотеке, ну, так как интернета нету, там, да, как это, составил заявление в прокуратуру, отослал на e-mail. Хотя мне, в принципе, сказали, что лучше, конечно, это отнести лично. Сегодня намечают сходить в библиотеку и распечатать уже это все дело, отнести заявление в прокуратуру. Ну, вот тут товарищи еще советуют отдел внутренней безопасности туда заявление. Сейчас будем уточнять, сегодня намечаю это сделать. По вашему мнению, с чем связано такое жесткое обращение с вами? Ведь вы проходите как свидетель по делу, да? Уж во всяком случае не подозреваемый. Чем объясняется то, что вас задержали? Чем вы можете для себя это объяснить? Связываете ли вы произошедшее с вашей активистской деятельностью? Ну, честно сказать, у меня нет объяснений, зачем это было нужно. Там, ну, не знаю, там, вел сильно нагло, может, я во время обыска. Ну, не думаю, что там настолько, чтобы там меня надо было пытать. Важность там доступа к моему счетному записью может объясняться. Ну, ничего там особо такого не знаю. Ну, не знаю, что мне там ожидает. Пусть смотрит. На данный момент я там до Фейсбука только доступ восстановил. Контакт, e-mail не очень. Вот. Не знаю, честно сказать, не знаю, не понимаю, зачем. Ну, видно, настолько они постоянно пользуются такими инструментами, и что даже, не знаю, понимая, что человек не будет молчать, все равно пытки использовали. Ну, как-то так. Связываете ли вы то, что с вами произошло, с теми процессами, которые мы наблюдаем в соседней России, в частности, в Петербурге, да, мы знаем историю о задержании тоже левых активистов, анархистов. Связываете ли вы то, что с вами произошло, с процессами, которые происходят сейчас в России? Мы очень активно наблюдаем за процессами Пензы, Питера, Москвы. Связи, не знаю, непосредственно есть, нету, но аналогии очень четкие. Там тоже и свидетели в том числе пытали всех участников. Ну, у нас как бы все полегче. Но опять же, нету кого ловить, нету настоящих экстремистов-террористов. Ловят того, кто есть, кто на виду, пытается что-то выискивать. Ну, честно сказать, не могу сказать, что они там какие-то вещи подкидывают. Ну, вот экстремизм, опять же, это песни ВКонтакте, что они могут найти. Да, расскажите об этом, расскажите о том, какие были претензии к вам у силовиков, вот об этих записях ВКонтакте, когда они были опубликованы, что это за контент? Опубликовал я их еще лет, ну, не знаю, не меньше 5 назад. Ансамбль Христа Спасителя Матеря Земля, Убивая космонавтов и Синагога. Такой интересный панковский коллектив, где голосом Бабы-Яги там мужик поет всякие глупости. Ну, это больше смешно, не знаю, чем какая-то там призывы к ненависти. Вот, опубликовала их давно, в принципе, даже и не думал, что это что-то там незаконное, что они экстремистские. Хотя, опять же, ну, тут моя вина. Уже в 2016 году был опыт, меня за видео ВКонтакте экстремистское судили. Ну, как-то вот не доглядел, пришли они там мимо меня, висели себе ВКонтакте. Их, когда надо, вот вытащили. И человека на 11 суток меня упекли. Чтоб посидел, подумал. В принципе, как бы намекали, что надо тебе уезжать. Что ты тут забыл, глупостями занимаешься? Подумай о своих родных, близких. Угу. То есть говорили о том, что необходимо выехать с Крымского полуострова, да? Намекали на это? Так, намек, в принципе, намек, да. Угу. Я им буду выгоден, если я буду там где-то в другом месте жить. И не будут они обо мне думать, и голова у них не будет болеть. Чем меньше публичных людей, имеющих свои мнения, тем видно лучше. Но вы как намерены оставаться в Крыму? Ну, на данный момент выезжать не хочу. Хотя вот в принципе подумываю, потому что ну, основное действие, какое мы делали до этого, ну, в моем субъективном мнении, что это можно говорить свое мнение, нужно, и это не опасно. Сейчас мы как бы уже являемся антипремьером, то что там за любую глупость вас могут судить, пытать, и неизвестно, чем это закончится, и уголовка над кем на каждом может возникнуть неожиданно. Да, там тому же Карикашева. Ну, даже там сделал пост
в контакте, в диалоге контакта, на переосмысление, что делать, если фашисты к власти придут, людей будут убивать, и ему 10 лет светят. Ну, как бы, не сильно адекватно. По делу Евгения Каракашева, вот давайте еще один вопрос. Есть, если прислушаться, да, к тому, что говорят адвокаты и правозащитники, одной из гипотез, почему преследуют Евгения Каракашева, стало то, что Евгений Каракашев выступил и организовывал жителей протестовать против застройки озера под Евпаторией, чем очень сильно перешел дорогу Андрею Филонову, мэру Евпаторию, и господину Лебедеву, бывшему министру обороны Украины, а сейчас видному крымскому застройщику. Склонны ли вы рассматривать эту гипотезу как правдоподобную? Несомненно, она основная. Евгений, в принципе, достаточно давно занимается, ну, пытается участвовать в протестных действиях, там, сходы людей, обсуждения. Там, озеро Майнаки, мы еще с ним познакомились, когда в году 12 там очень много спрашивал, что как бы я там делал, ну, общались на этот счет. Но несомненной там пользы от того, что его по этому поводу, там, не знаю, начали щемить, но он как бы не был там каким-то, как это сказать, лидером мнений, да, известным. Там он как помогал, он участвовал в подготовке, помогал там перепостами объявлений, людей звал. Ну, то есть единственный плюс властям от того, что его вот взяли, то, что остальным активистам показать, что вот мы вас можем всегда к ногтю поджать, если захотим. Вон Женю взяли там по какой-то мелочи, ну, достаточно серьезные основания там светят ему. То есть то, что это связано с общественными слушаниями Лебедева, вполне возможно. Люди это на самом деле такие не очень умные, тот же Лебедев, ну, не чуряется всяких, как это, незаконных действий, скажем так. Благодарю вас. Напоминаю, что с нами на связи был Алексей Шестакович, крымский активист. Продолжаем обсуждение. С нами на связи Сергей Шаров-Делоне, российский правозащитник, руководитель организации «Русь сидящая». Сергей, здравствуйте. Итак, как можно охарактеризовать то, что происходит в Крыму? В частности, мы видим, что продолжается преследование левых активистов, что по делу Евгения Каракашева не просто людей задерживают и обыскивают, также к ним применяют пытки, как будто, ну, даже, наверное, не скажешь, да, что это как-то не свидетели, потому что даже к обвиняемым и подозреваемым никто не разрешает ни одно законодательство применения пыток. Итак, как же можно охарактеризовать то, что происходит в Крыму, насколько это похоже на те процессы, которые мы наблюдаем в России? Доброе утро. Ну, в общем, очень похоже. Понимаете, естественно, Крым, так сказать, это передовой фронт, ну, по понятным причинам. России важно, ну, любым представителям власти в России важно показать, что в Крыму у нас все в порядке, совершенно в аннексированном Крыму у нас все в порядке. Вот. А эта картина ровно такая же, как, в общем-то, по всей стране, потому что, ну, что происходит сейчас в Челябинске с антифашистами, что происходит с Виктором Филенковым в Санкт-Петербурге, что происходит с ребятами в Пензе, ровно та же самая картина. Это такая тотальная зачистка всех и вся, все, что чуть-чуть высовывается. С чем это связано? Почему российской власти так неугодны левые активисты? И можем ли мы говорить о том, что именно левые активисты неугодны российской власти? Здесь какие-то идеологические разногласия, либо вопрос в том, что эти люди могут самоорганизовываться? Вы знаете, нет, я бы не сказал, что только левые активисты. Ну, ровно-то чуть-чуть раньше до этого были ровно так же разгромлены, ну, по всей России националистические группы. Ну, вот задержание там и Демушкина, и Белова-Поткина, и всех подряд. Понимаете, это просто практически всех. Ну, так волнами идет. То левые, то правые, то антифашисты. Плюс тому еще есть постоянное давление на Хизбут Тахрир, на крымских татар, ну, в Крыму особенно, на крымских татар. Это такая общая волна.
Понимаете, она связана с несколькими вещами. С одной стороны, я говорю, власть страшно боится любого подконтрольного ей действия. А вот как раз антифашистские группы, они минимально подконтрольные власти. Это такие вот молодые ребята в основном, которые очень несистемные, скажем так. А вторая сторона, что у нас же всюду есть огромное подразделение во всех службах, которые должны бороться с экстремизмом. А этот экстремизм сплошь да рядом никакого нет. В каком-нибудь там городе Колупаевске уездном нету никакого экстремизма. Вот здесь надо выдумать, потому что надо же отчитываться за успехи в борьбе с экстремизмом. Вот он и выдумывается в огромной степени. За перепосты в сети. У нас количество людей преследуемых по статье 282 за экстремизм, и именно за перепосты в сети, просто растет как на дрожжах. И это вовсе не растет как экстремизм, это растет отчетность наших доблестных органов в борьбе против, так сказать, экстремизма. То есть правильно я понимаю, что жертвой борьбы за отчетность, так как вы это сейчас охарактеризовали, может в принципе стать каждый, в данном случае, да, мы говорим о Крыме, каждый житель Крымского полуострова, ведь практически у каждого можно в социальной сети за 2013, за 2012 год найти какие-то записи, которые противоречат нынешнему российскому законодательству. Да, Крымского в первую очередь. Именно потому, что, во-первых, наша власть совершенно ничтожно у меня применяет закон обратной силой. То есть просто за записи, которые были сделаны тогда, когда еще Крым был и не только де юре, но и де факто в составе Украины. Во-вторых, просто, я говорю, Крым, конечно, на переднем фланге здесь. Насколько состоятельными могут быть разговоры о том, что то, что происходит в Крыму, в частности с левыми активистами, связано с грядущими выборами президента России, связано с тем, что сегодня, по сообщениям средств массовой информации, Владимир Путин должен посетить Крымский полуостров? Может быть, это такая зачистка? Вы знаете, понимаете, это, конечно, связано, но это в первую очередь все структуры власти, все структуры безопасности, все правоохранительные структуры, так сказать, правоохранительные структуры, они же все отчитываются перед выборами. Они все хотят получить звездочки на погоны, премии и отчитаться благополучно перед выборами, что у них полный порядок. Здесь, собственно говоря, какую угрозу представляет 5 левых активистов или десяток левых активистов для выборов в миллионном Крыму? Никакой. Никакой. Это и так же везде. Но отчитаться хочется, получить звездочку хочется. Никому не хочется сказать, что у вас тут получить упрек сверху, что у вас тут вольности есть. Вот это и происходит. А выборы, когда закончатся, ситуация станет легче, по вашему мнению? Нет. Я думаю, что настанет не легче. Никаких признаков того, что эта волна спадет, я не вижу. Благодарю вас. Напоминаю, что с нами на связи был Сергей Шаров-Делона, российский правозащитник, руководитель организации «Русь сидящая». Обсуждали мы то, что происходит в Крыму с левыми активистами. Напомню, что по делу Евгения Каракашева, который боролся, в частности, с застройщиками озера, под Евпаторией в качестве свидетеля были задержаны несколько активистов, в том числе Алексей Шестакович, который после 10 суток содержания под стражей в ВВС вышел на свободу и подробно описал в сети Facebook те пытки, которые были к нему применены. Частично об этом он рассказал в нашем эфире. Также мы попытались разобраться, с чем же все-таки связаны преследования левых активистов на временно оккупированном Крымском полуострове. Это радио Крым Реалии. Напомню, что вы можете слышать нас круглосуточно на частоте 105,9 FM, преимущественно на территории Северного Крыма, а также вы можете круглосуточно слышать и видеть нас на сайте Крым Реалии, где вы увидите не только прямые видеотрансляции эфиров, но и записи всех программ. Мы вернемся в эфир через несколько секунд. В эфире радио Крым Реалии. Звоните нам по телефону 8 800 10 06 926. Для жителей полуострова звонки бесплатные. Комментируйте темы в прямом эфире. Оставляйте свои сообщения на наш автоответчик. Мы выслушаем вас.
105,9 FM. Крымчане имеют право знать. Новости в эфире «Радио Крым. Реалии». Здравствуйте, в студии Снежана Старовицкая. Главное к этому часу. Порошенко призвал страны Большой Семерки не признавать российские выборы в Крыму. Площадь орошаемых земель на территории Крыма сократилась почти в 10 раз. «Шахтер» выбыл из Лиги чемпионов. Сейчас подробнее. Президент Украины Петр Порошенко призвал страны G7 осудить и не признавать выборы президента России в аннексированном Крыму. Как сообщает пресс-служба главы государства, об этом шла речь во время встречи Порошенко с послами стран Большой Семерки и Евросоюза. Было бы также важно, чтобы вы не позволили вашим гражданам посетить Крым с целью мониторинга выборов там, подчеркнул президент Украины, добавив, что речь идет в частности о представителях Франции, Австрии и Финляндии. Выборы президента России планируют провести 18 марта этого года, в годовщину аннексии Крыма. За прошлый год площадь орошаемых земель на территории полуострова сократилась до 14 тысяч гектаров. До аннексии полуострова соседней России она достигала 120-130 тысяч. Об этом сообщает российское информагентство ТАСС со ссылкой на слова министра сельского хозяйства Крыма Андрея Рюмшина. По словам чиновника, к 2020 году планируется довести площадь орошаемых земель на территории Крыма до 59 тысяч гектаров, благодаря финансированию из российского бюджета. Местные власти также рассматривают вопрос использования очищенных сточных вод для полива садов и полей. Феодосия примет театральный фестиваль. Он будет проходить с 22 по 25 марта в городском доме культуры и соберет гостей из нескольких городов Крымского полуострова. Об этом сообщает издание «Кафа Ньюс». На сценах Феодосийского городского дома культуры будет показано 12 спектаклей из Феодосии, Орджоникидзе, Керчи и Симферополя. Феодосийский театральный фестиваль впервые проведен в марте 2016 года на базе местного городского дома культуры для привлечения внимания общественности к проблемам театра. Донецкий футбольный клуб «Шахтер» в 1/8 финала Лиги чемпионов завершил участие в главном клубном турнире континента. В Риме подопечные Паулу Фонсеки уступили итальянской Роме со счетом 0-1. Единственный гол забил на 52-й минуте боснийский нападающий римлян Эдин Джека. На 79-й минуте «Шахтер» оказался в меньшинстве. За фол был удален Иван Ардец. Теперь о погоде. Сегодня в Крыму днем до 15 градусов тепла и временами облачно в районе Чонгары, Новоалексеевке +7, Керченская переправа и все 3 пункта пропуска на админ-границе с Крымом работают в штатном режиме. В студии Снежана Старовицкая. Оставайтесь на волне Крым Реалий. Слушайте ток-шоу «Радио Крым Реалии» на средних волнах на частоте 549 АМ. Каждый будний день в 8:35 и в 13:10. А также на 105,9 FM круглосуточно. Крымчане имеют право знать. Продолжаем эфир радио Крым Реалии. Сергей Макрушин у микрофона. Напомню, что вы можете не только слышать нас на частоте 105,9 FM круглосуточно слышать и видеть нас вы можете на сайте Крым Реалии, где собраны записи всех наших радиопрограмм. Также прямую трансляцию эфиров вы можете посмотреть в Facebook и на YouTube. Мы внимательно читаем комментарии, которые вы оставляете под нашими трансляциями, и самое актуальное и конструктивное, конечно же, зачитаем в эфире. Если вы хотите принять участие в эфире непосредственно, звоните нам по номеру 8 800 10 06 926. Для жителей Крымского полуострова звонки на этот номер бесплатные. Жители материковой части Украины, присоединяйтесь к нам по номеру 044 490 29 05. Тема дня. Итак, поговорим мы о том,
как нацелена нынешняя избирательная кампания президента России в аннексированном Крыму на крымских татар непосредственно? Что ждет крымских татар после выборов президента России? Проигнорирует ли крымско-татарский народ тот процесс, который сейчас происходит в Крыму и который украинские власти призывают считать незаконным? Все это мы обсудим с гостем нашей студии, с Нариманом Джилялом, активистом крымско-татарского национального движения. Здравствуйте, Нариман. Доброе утро, Сергей. Итак, давайте, наверное, первый вопрос, перед тем, как послушаем информацию, которую подготовили мои коллеги. Первый вопрос — это чувствуется ли сейчас, вот непосредственно перед выборами президента России в Крыму, вот это нагнетание обстановки, нагнетание этого большого количества рекламы о том, что необходимо прийти на избирательные участки, не столько проголосовать за нужного кандидата, а просто принять участие в этих выборах? Да, сегодня в Крыму акцент делается именно на явке. И все понимают почему, потому что, для сравнения возьмем 16-й год, когда проводились выборы в Государственную Думу, и Крым показал не очень большой результат, там чуть больше 40%, 42%, если я не ошибаюсь, и Севастополь, кстати, тоже, что было определенным шоком и для крымской власти, и для российской в целом. Поэтому, учитывая, что речь идет о переизбрании Владимира Путина, то есть это одна из главных таких идеологий нынешней российской власти, то, естественно, там напор колоссальный за все последние 4 года идут. И речь идет как об официальной такой законной избирательной кампании, агитации, пропаганде, да, так и неформальных способах давления на избирателей, в первую очередь тех, которые в той или иной мере зависимы, да, от власти, как-то привязаны к власти различными отношениями, и очень серьезные моменты такие мы фиксируем. Действительно, такой вот наглядной рекламы как бы не очень много. Есть бигборды, в основном призывающие идти на выборы. Кандидатские такие печатные рекламы, я бы не сказал, что их много. Стандартные плакаты там Путина, Жириновского, каких-то иных нескольких кандидатов, но не всех. Но очень много вот именно звуковой рекламы в больших торговых центрах, на больших экранах уличных постоянно крутится реклама о том, что вот выборы, придите и так далее, и так далее. Уже вот на прошлой неделе раздавались приглашения, то есть повсеместно, даже в таких несколько мне довелось видеть отдаленных, там не слишком обустроенных населенных пунктах, местные чиновницы вот ходили, месили грязь сапогами, но доносили в каждый дом вот эти пригласительные билеты. Причем полиграфия такая достаточно дорогая. Я помню, при Украине это были обычные там небольшие бумажки, просто напоминающие, что вы как бы можете прийти на выборы, то здесь такое, потрачены деньги, скажем, на все это дело. Поэтому очень ощущается. И сам приезд, мы знаем, кандидата главного, да, в Крым, он тоже, видимо, демонстрирует, что Крыму уделяется отдельное внимание российскими властями, потому что высокая явка именно в Крыму, она должна продемонстрировать всему миру некое подтверждение того, что в 2014 году крымчане сделали, выбор правильный, осознанный и так далее, и так далее. Поэтому данная избирательная кампания для Крыма, она не только президентская кампания, она как бы и такая имиджевая геополитическая кампания. Напомню, что гость нашей студии Нариман Джилял. Давайте продолжим наш разговор после того, как послушаем сюжет о позиции Меджлиса крымско-татарского народа по отношению к этой избирательной кампании, в Крыму в том числе. Крым в центре внимания. Сегодня было очень важно то, что мы определили, а потом мы передали копии секретного письма из ФСБ, так называемому главе Республики Крым Аксенову, где говорится о планах мероприятий в отношении крымских татар. Обыски и запугивания. ФСБ России поручила усилить репрессии против крымских татар, проживающих на территории аннексированного полуострова. Об этом 13 марта рассказал лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев во время ежегодной встречи представителей Меджлиса с иностранными послами. На мероприятии обсуждали шаги, которые необходимы
необходимо принять для деоккупации Крыма. Также речь шла о реинтеграции полуострова в качестве крымско-татарской автономии. Встреча лидеров крымских татар с послами проходит с 2011 года по инициативе Джемилева. Накануне мероприятия Меджлис крымско-татарского народа выпустил обращение с призывом к крымским татарам не принимать участие в выборах президента России на полуострове. В свою очередь, на внеочередном съезде мусульман Крыма, который прошел в феврале этого года в Симферополе, наоборот, выступали с призывом к крымским татарам проголосовать на выборах. Председатель подконтрольной России национально-культурной автономии крымских татар Эйваз Умеров заявил крымским СМИ: уже сейчас процент желающих пойти на избирательные участки достаточно велик. По разным оценкам различных социологических институтов, порядка 50% крымских татар намерены участвовать в выборах. Я думаю, что данный призыв, данный Курултай, который сегодня проходит, постараемся увеличить этот процент, как минимум в треть. Выборы президента состоятся в соседней России 18 марта. Провести их планируют и в аннексированном Крыму. Крым в центре внимания. Продолжаем эфир. Напоминаю, что в студии радио Крым Реалии Нариман Джилял, крымско-татарский активист крымско-татарского национального движения. Итак, Нариман, давайте продолжим говорить о избирательной кампании. И если отслеживать информационное пространство Крыма, мы могли видеть ряд агитационных материалов, которые направлены как раз-таки на крымских татар. И здесь можно понять, почему. Если посмотреть на то, как весной 2014 года в Крыму проходил так называемый референдум, здесь нельзя не вспомнить о том, что крымские татары бойкотировали в своем большинстве этот референдум. Не боится ли сейчас Кремль, что крымские татары могут повторить, и здесь тоже будет бойкот? Насколько сильно ощущается вот это опасение, что крымские татары не придут на избирательные участки? На самом деле вопрос заключается в том, что, казалось бы, если исходить из того, что крымские татары составляют около, пусть будет по последней российской переписи, чуть больше 10%, пусть даже 13-14%, которые фиксировались украинской статистикой, да, то можно было вообще не обращать внимания. Да? Достаточно якобы в Крыму любителей русского мира, уважателей Владимира Путина и так далее, и так далее. И достаточно было их привлечь на избирательные участки, обеспечить ту явку, тот процент, да, который хотелось бы видеть Кремлю. Но нет, действительно, крымским татарам уделяется огромное количество внимания и в пропаганде, и в деятельности не только крымско-татарских политиков, которые работают сегодня в Крыму, но и российских, скажем так. Почему? Это очевидный вопрос. Да? За 4 года крымские татары, благодаря своей такой коллективной консолидированной позиции, заняли определенное место в международной повестке. Крымско-татарский вопрос обсуждается на достаточно высоком уровне, и Кремлю очень важно продемонстрировать, что мнение крымских татар с 2014 года изменилось, и они теперь поддерживают, в принципе, позицию Кремля и так далее. И вот озвученный в сюжете Курултай мусульман, он все, и все, кто в нем принимал участие, и другие процессы запущены, они как раз направлены на это. И, естественно, на выборах будет отрабатываться различные технологии, чтобы продемонстрировать вот эту поддержку. И уже озвучиваются даже цифры. Но на самом деле мы бы должны исходить из того, что в 2016 году местные крымские власти, местные крымские политики не осмелились даже серьезно врать касательно того, что крымские татары якобы участвовали тогда в выборах, потому что, тотально просто этого не было. Я думаю, в большинстве своем и сегодня крымско-татарский народ не будет принимать участие в данных выборах по различным соображениям. И в прессе даже прозвучало мнение одного из таких динозавров, я так употреблю, крымской политики, крымско-татарского депутата Линтуна Безазиева, один из старейших, да, крымских парламентариев, который заявил о том, что он тоже прогнозирует крайне низкую явку со стороны крымских татар. Правда, причины назвал такие немного более упрощенные, что якобы российские власти, крымские власти не услышали крымских татар, не пошли навстречу их чаяниям каким-то и так далее, поэтому вот они вот так поступят. Но я соглашусь практически с ним, но добавлю лишь то, что
важным все-таки является, и самым главной причиной то, что крымские татары с 2014 года по-прежнему в большинстве своем не согласны с теми изменениями, территориальными изменениями, которые произошли с Крымом. И поэтому они как раз и не хотят. То есть очень многие настроены проукраински, это их личные как бы убеждения и так далее. За это и многих крымских татар сегодня преследуют в Крыму и так далее. Но все-таки нужно понимать, что определенная часть крымских татар и других проукраинских граждан, живущих в Крыму, все-таки пойдут, потому что очень серьезное нагнетание страха. Вот эти репрессии, которые 4 года осуществляются в Крыму, они имеют свой эффект. Очень много людей, которые работают в бюджетной сфере, бизнесмены, студенты, с ними прорабатывается очень жестко сегодня, и многие из них открыто говорят: да, мы вынуждены будем пойти, потому что кто-то боится потерять работу, кто-то боится проблем на работе, кто-то просто боится. Есть и такие, но опять-таки нужно исходить из того, что даже тот процент явки, который будет показан, большинство из этих людей придут на избирательный участок, но испортят бюллетень, перечеркнут, не будут, за Путина точно там голосовать не будут, и так далее, и так далее. И только небольшая часть, действительно, там она как бы осознанно примет участие, потому что, ну, что говорить, за 4 года есть определенные изменения, начали строиться какие-то социальные объекты, ремонтируются дороги, кому-то там пенсию повысили, кому-то бесплатную операцию сделали и так далее. Это единичные, конечно, случаи, но они влияют на определенную небольшую часть людей, и они вполне осознанно могут пойти и сказать: ну да, вот какие-то, вот у нас там в микрорайоне садик строят, там через годик-два мои внуки там, или мои дети пойдут в садик, и мне не надо будет там за 33 квартала его водить. То есть эти вещи есть. И Российская Федерация, делая бюджетные вливания, действительно эти вещи осуществляет. Но все-таки, несмотря на это, большинство стоит на принципиальной позиции и открыто заявляет, что не пойдем и так далее. Время еще есть, давление усиливается. Ну, есть директора школ, которые собирают трудовой коллектив и говорят, что вот если вы не пойдете, меня уволят. Есть студенты, которых собирают и заставляют как бы там явиться на избирательные участки. То есть вот эта работа проводится в просто колоссальных объемах. Поэтому всем, кто будет наблюдать за выборами, нужно учитывать, что даже если будет заявлен некий реальный даже процент явки, я не знаю, там среди крымских татар это может быть, ну, по нашим предположениям, там до 10%, да, избирателей крымских татар, что большая из них часть это люди понужденные к тому, чтобы быть на избирательных участках. Неужели только принуждением получится России согнать крымских татар на избирательные участки? Вот в чем заключается вопрос. То есть мы понимаем, да, какие моменты важны для крымских татар. И с одной стороны, если мы посмотрим на политику Кремля в отношении крымско-татарского народа, с одной стороны, номинально, да, мы видим, что крымско-татарский язык вписан в Конституцию Крыма, так называемую, как государственный язык. Мы видим, что был издан указ о реабилитации крымско-татарского народа, но с другой стороны, все эти 4 года мы в Крыму наблюдаем, как появилось множество политзаключенных, большая часть которых это крымские татары. Мы видели обыски в медресе, да, если я не ошибаюсь. Мы наблюдали множество таких явлений. Мы видим, что происходит с поляной протеста Стрелковая. Мы видим, что происходит с Бахчисарайским дворцом. То есть может ли Кремль, получается ли у Кремля быть искренним в попытках выстроить диалог с крымскими татарами? Нет, не получается. Мы должны исходить из того, что касательно языка. Да, есть номинальная, как бы такое декларативная 10-я статья Конституции Крыма. Но извините, в 90-е годы была Конституция Автономной Республики Крым, где крымско-татарский язык был обозначен как официальный.
Другое дело, использовался, не использовался и так далее. Сегодня что происходит с крымско-татарским языком? Ну, можно давать показания в суде, извините, такой пример, потому что уж часто мы в судах бываем. Можно давать показания в суде, на допросе у следователя на крымско-татарском языке. Так и раньше можно было. Есть вывески, ну вот да, очень много вывесок на официальных оруждениях на 3 языках. На украинском, русском и крымско-татарском. Ну и раньше были. Не везде, не так и так далее. Для меня важно, например, в этом вопросе следующее. Ни вывески, ни что-то другое не помогает ни мне, ни моим детям развивать и знать свой язык. Поэтому вся соль заключается в образовательной сфере. А здесь тотальное безобразие. И если вы посмотрите провластные местные телеканалы и СМИ, вы увидите, что даже те политики, которых мы называем там коллаборантами, даже они заявляют о проблемах в этой сфере. Поэтому это самое главное. То есть здесь обманываться не надо. Касательно указа о реабилитации. Вы знаете, он был раскритикован крымскими татарами с самого начала. Есть, вот когда мы судились по делу о запрете Меджлиса, госпоже Поклонской, лично я в судебном зале сказал, почему вы как прокурор, который обязан следить за исполнением законодательства, да, в данном случае Российской Федерации, не требуете от чиновников выполнять известный в Российской Федерации закон там 91 года о реабилитации репрессированных народов, который дает достаточно широкие права, вплоть до восстановления национальных автономий и так далее, и так далее. На что она не смогла ничего ответить, и после на следующее судебное заседание приходили ее помощники, а не она сама. То есть, а вот то, что подсунул нынешний президент Российской Федерации, ну, что вам сказать? Ну, 500 рублей к тем, кто смог получить вот эту пресловутую справку о реабилитации, они получают 500 рублей плюс. Для кого-то, может, это очень важно. Для большинства это мало что играет. Какие-то льготы, но мы помним, при Украине тоже были законодательные акты, программы, которые позволяли, да, получать какие-то льготы депортированным, лицам депортированным по национальным признакам и так далее, и так далее. Поэтому с искренностью очень сложно, да, не докручивается, не доделывается и так далее, и так далее. Акцент в последние пару лет сделали именно на социально-экономическую сферу. Действительно, заявлено было строительство социальных объектов, очень много в местах компактного проживания крымских татар, вот эта знаменитая школа нескольких президентов была доделана и так далее. Но, опять-таки, давайте исходить, да, большинство, там, больше 90% учеников этой школы крымские татары, потому что она расположена в крымско-татарском таком микрорайоне. Из 5, там, по-моему, первых классов всего 1 или 2 это крымско-татарские классы. Потому что опять использовали вот это небольшое ухищрение, о котором мы и в украинские времена говорили. О том, что решение за родителями. Хотя школа должна была быть в целом национальной школой, как это было с 15 другими, да, ранее. Сегодня по законодательству Российской Федерации вообще понятие национальная школа, крымско-татарская школа не существует. В старших классах обучаться на родном языке нельзя, исключительно на государственном русском языке. Сегодня идет подмена национальных крымско-татарских групп билингвальными группами. Билингвальная группа на практике оказывается фактически русскоязычной группой и так далее. То есть очень много таких вот невидимых подводных вещей, которые за вот этой декларативной частью, о которых там говорят некоторые товарищи в Крыму, совершенно другая картина вырисовывается. Но, опять-таки, я повторюсь, дело не в этом, и не нужно здесь обманываться. Дело не в каких-то шагах российской власти. Дело в принципиальном непринятии крымскими татарами тех действий, которые Россия осуществила в 2014 году. И плюс к этому всему еще и постоянные репрессии, постоянные давления, которые оказываются на активистов, на даже случайных людей, постоянно какие-то задержания, применение пыток и так далее, и так далее. То есть, и мы видим, что очень много людей, которые даже поддались, да, на определенные уловки Кремля, агитировали, получали медали за возвращение Крыма и так далее, они сегодня очень разочарованы, злы, потому что, да, коснулось каких-то непосредственно их там интересов и так далее, но они осознали, что что-то не так произошло, что-то неправильно.
Ну вот нам наши слушатели пишут, у меня, к сожалению, разрядился ноутбук, не могу сейчас процитировать дословно, но опасаются того, что вот те репрессии, да, о которых мы говорили, против представителей крымско-татарского народа, они после выборов будут усиливаться. Разделяете ли вы такой прогноз, да, как вы к нему относитесь? Не опасаетесь ли вы того же? Ну, на самом деле, сложно говорить об усилении и так далее. Вот за 4 года репрессии, они и так носят такой волновой характер. Они то возникают, там массовые обыски, да, происходят, то вроде затихают и так далее. То мы вроде так расслабляемся, и тут там... У нас есть даже понятие такого чистого четверга. Любят почему-то именно в этот день там проводить по 5, 6, 7 обысков, задержаний, кого-то отпускают, кого-то там сажают и так далее, и так далее. Но, тем не менее, мы ожидаем, мы готовимся к тому, что после выборов, когда необходимость демонстрировать некую такую доброту и так далее со стороны президента России, а мы не сомневаемся, кто им останется, вот, эта необходимость отпадет, и действительно ожидаем определенные вещи. Но нужно не забывать еще об одной вещи. Помимо там каких-то стратегий и тактик Кремля, есть банальные действия силовых структур. Мне довелось как-то несколько лет назад общаться с одним российским журналистом, и он очень удивился, скажем так, смелости тех высказываний, которые мне пришлось ему говорить. И он сказал: вы знаете, вот я живу в России давно, работал на разных провластных и оппозиционных там СМИ, и с такой жизненной и политической позицией я бы на вашем месте уезжал бы отсюда. И он пояснил, почему он так говорит. Поймите, что силовикам, разным структурам, не буду их называть, не важно ваши убеждения жизненные. У них банальная отработка собственной, важности и необходимости. Звездочки на погоны, премиальные за проведение спецопераций и так далее, и так далее. Поэтому здесь не нужно забывать, что без каких-либо специальных указаний силовики отрабатывают свои действия, показывают важность своей роли сегодня в политическом поле, пространстве Российской Федерации и так далее, и так далее. Это классические схемы. Любой человек, который интересуется историей, найдет 1000 аналогий в прошлом, когда государство, скажем так, обретает признаки тоталитаризма такого. И силовые структуры всегда играли очень важную роль. Они приобретали определенную самостоятельность, автономность, да, от политического контекста, и начиналась охота на ведьм фактически. Вот в Крыму происходит что-то похожее, потому что иногда разговариваешь с силовиками, а приходится это делать. Вот перед выборами, например, у меня был разговор, когда предупредили, что поумерьте свой пыл, по крайней мере, перед выборами и так далее. И они говорят: да, там вы высказываетесь, это ваше право и так далее, но мы видим, что за банальные высказывания, за упоминание каких-то фамилий или организаций можно загреметь под штраф, под несколько суток отсидки и так далее, и так далее. Не угадаешь, очень сложно проследить. Поэтому в действиях силовиков, которые осуществляют те или иные преследования, иногда даже не нужно искать какого-то там осознанного намерение осуществлять это преследование, они банально, работают. То есть это маховик, который запущен, и он уже кормит сам себя, такая машина постоянно действующая. И в конце хотелось бы остановиться на вопросе, который мы косвенно затронули ранее в нашей программе. Это относительно того, что произошло с меджлисом крымско-татарского народа. Здесь очень важно, наверное, понимать, что пытаясь вовлечь в российский избирательный процесс крымских татар, Россия одновременно, она запретила в Крыму деятельность меджлиса, деятельность которого является вековой традицией самоуправления крымско-татарского народа. Насколько сильно вообще это оскорбление, насколько сейчас крымско-татарский народ отстранен от принятия участия в тех процессах, которые происходят в Крыму, и вообще возможен ли диалог после того, как работа меджлиса на территории Крымского полуострова была запрещена? Вы знаете, это, конечно, был серьезный момент, потому что с 91 года, как существует меджлис крымско-татарского народа, выработалась определенная привычка, да? Но это не был очень серьезный удар. Почему? Потому что
среди крымских татар по-прежнему живы традиции национального движения, которое зародилось буквально сразу после депортации, там в 50-е годы, после смерти Сталина, уже первые активисты начали работу, да, и вы помните, ну, эту историю, в принципе, любой человек заинтересованный знает, и поэтому традиции национального движения живы. Активисты, которые возвращали крымско-татарский народ и боролись с советским режимом, живы, и они сегодня взялись опять вести эту борьбу. Подключается молодежь, поэтому здесь как бы проблемы особо не существует. Да, Меджлис, он передислоцировался в Киев, официально здесь осуществляет работу, но огромное количество гражданских активистов старого поколения, нового поколения принимают участие вот в защите интересов крымских татар и не крымских татар, тоже граждан Украины, которые проживают в Крыму. Поэтому рассчитывать на то, что запретив Меджлис что-то остановится, я бы ни с чьей стороны не стал. Касательно устранения участия в каких-то процессах в Крыму, здесь есть самоустранение. Опять-таки основано на непринятии, да, этой власти, непринятии ее природы, как бы, да, ее принципов формирования и так далее. Поэтому здесь не вопрос того, что убрали. Сами не хотят люди участвовать в этих процессах. Благодарю вас. Напоминаю, что в гостях радио Крым Реалии был Нариман Джилял, активист крымско-татарского национального движения. Обсуждали мы то, как пропаганда президентской кампании России сейчас нацелена на крымских татар, и что ждет крымско-татарский народ после окончания этой кампании. Это радио Крым Реалии. Сергей Макрушин был у микрофона. До встречи в эфире. В ефірі «Ранкова Свобода». Перша інформаційна програма.